We'll Ма це не тільки пора свят, але й хвороб. Існує думка, що коли ми хворіємо, то відразу згадуємо про лікарів, але це не зовсім так. Є люди в білих халатах, повага і вдячність, до яких особливі вони залишаються на все життя. У першій Черкаській міській лікарні працюють висококласні спеціалісти. У цій програмі мова піде про династію лікарів. Батько заслужений лікар України Олександр Антонович Лисенко. Його син завідувач по відділенням, кандидат медичних наук Антон Олександрович. Це наша життя так вийшло, що ми попали в такий образ життя. И, собственно говоря, это наши ежедневные будни. И жена у меня тоже медик, она преподает в медицинском колледже, и долгое время работала вот в этой нашей первой горбольнице. Вот, собственно говоря, мы здесь и познакомились. Вот. С отцом, ну, папа, я же говорю, что для меня это первый и главный учитель. Я до сих пор с ним советуюсь и Всі сложные мы ми обговорюємо. Я це делаю тільки для того, щоб і самому подовчитися. І как-то зробити так, щоб пацієнтам нашим було краще. Найбільша нагорода для лікаря посмішка пацієнта, повернена здоров'я людям. Вас лікував батько Олександр Антонович. Антон Олександрович лікує. Так, да, це да, да. Це ж Олександр Антонович, батько, а син Антон Олександрович. Але дуже теплі люди з теплою душою. І медсестри гарно ставляться, дуже гарно ставляться. Ну, общем, мені не І я радію, що я сюди попала. Ну не знаю, чи, чи, чи довго воно допоможе мені, але ось я ось я сиджу, я сюди спала, так я тиждень вдома не спала, мені дихати не можна було. Володька, Вова, син старший, був так, він так переживав. У меня была температура 39 градусов. И я лежала таком, морила у меня лежала. Я сегодня, бачите, приехала, я жива людей. И я дякую, дякую всему молодежи. Это лекарь, действительно, от бронхальной астмы. Тому що він бачив, як я рвуся на роботу, як мені хотілося на роботу, і він сказав, ні, цього разу не вийде. Треба мало того, щоб прийти курс лікування у відділенні. І потім я потрапила до санаторії, слава Богу, в Черкасських є такі санаторії, і є там відділення, де легеневих і з бронхами хворих ставлять на ноги, є сольові шахти. От і е, от слава Богу, уже скільки пройшло років, е, звичайно, час від часу, якісь хронічні є речі. От, а ми подружилися з ним уже просто як з людиною, тому що він е, людина е, професіонал, крім того, дуже тепла людина, добра людина, е, дипломатична, така, великодушна, ну от справжній лікар. И мало того, за отделением недавно пульмонолично став его сын Антон Олександрович. Это династия, одна из наиболее черкасских династий лекарей. И сейчас вместе, вы знаете, как это прекрасно, мы приходим больных вдвоем, вот папа, если вот давай поднимемся, давай подумаем, давай поговорим. Это, конечно, это дает очень большое значение для его работы, для меня даже. Мне тоже надо развиваться, не сидеть на месте. А он молодой, свое скажет, я свое, так что это, как говорят, друг другу помогает. Это, вообще-то, это, я думаю, что очень мало удается, чтобы так сын отцу повезло, с, ну, с детьми, ну, с одним ребенком, чтобы так работать ее чувствовать и понимать, что он растет, что он, ну, и, в общем-то, получать большое удовольствие. Что это означает хороший лекарь? Хороший лекарь, как моем одним словом, это доб доброта бесконечно. Без этого доктора никогда не будет. Терпение, доброта, ну, Конечно, и знания. Когда вы узнали, что ваш сын тоже хочет стать лекарем, что вы ему сказали? Ну, я сказал, что это специальность очень тяжелая. И требует именно внимания, говорю, именно бесконечной доброты, терпения. И, ну, ну без, безграничной доброты. Поэтому он сказал, и один, и другой сказали, мы поступаем только медицинские институты. Оба поступили. Антон Александрович поступил, конечно, первый, в 1991 году на лечебный факультет. Закончил он успешный институт, пришел сюда, прошел на интернатуру и после интернатуры поступил ну, ко мне в отделение пульмонологическое, тогда даже базаец отделением. Проработал он три года, говорю, Антон, надо думать о расширении своих знаний. Впереди, говорю, ну, мир все время не стоит на месте, надо что-то заканчивать, или ординатуру, или что-то, повысить знания, потому что это альтернатива в будущем, ну, чтобы подняться по какой-то карьерной лестнице в медицине. Он уже был женат, ему не очень хотелось, но все-таки он послушал, поехал в Днепропетровскую академию в ординатуру, Говорю, приезжали не по пульмонологии, а по терапии, то есть, чтобы шире круг знаний у тебя был, расширить знания медицине. А в специальность специальности уже пульмонолог практически состоялся. Он поехал и закончили только ту координатуру, а еще и его оставили преподавателем на 4 года, еще и защитил кандидатскую диссертацию. А потом Приехал сюда, потому что ему предлагали оставаться, ему не думал, что он останется там. Ну, ни квартиры, ни и зарплаты небольшие, и так раз время тоже перестроечное. Он приехал сюда в 2008 году. Ну, и сам Бог велел больше претендентов на, на мою должность, и не могло быть. Вы понимаете, потому что это высококвалифицированный ну, врач. И практика, и ординатура, и, закон, и преподаватель в академии, и кандидатскую защитил. Ну что еще в медицине, как говорят, периферийно? Это такого врача не найдешь. Олександру Лисенку, перед тим, як поступити до медичного інституту, випало освоїти кілька робітничих професій, але мрія була одна, їй судилося збутися. А тепер і сини перейняли любов до медицини. Андрій Олександрович лікар-кардіолог. Антон Олександрович захистив кандидатську. Його дружина Людмила Вікторівна викладає у Черкаському медичному коледжі. Така сімейна династія. Родители, и в частности отец, не давил на меня с выбором профессии. В процессе взросления у меня были мысли разные. Вот. Но в конечном итоге, к окончанию школы, все-таки сформировалось мнение о проведении ну, своей дальнейшей карьеры и образовании. Все-таки сработал принцип династийности. И я уже ехал учи... поступать в институт абсолютно осознанно, Друг... другого другой варианта себе не представлял. И ехал в институт поступать с глубокой уверенностью, что это получится. А благодаря своей школе четвертой, которую я заканчивал, подготовка у меня была хорошая. Спасибо и учителям моим, и школе в целом. Я поступил с первого раза в институт. Учился, можно сказать, без проблем, без больших. Учеба давалась легко, она мне нравилась. И даже когда пришел период выбирать специализацию, а это происходит на шестом курсе института, то, собственно говоря, у меня не было ни терзаний, ни сомнений. Я шел по терапевтической линии, выбрал себе терапию. И ехал уже домой с четкой уверенностью, что буду терапевтом и буду учиться на врача терапевта, терапевтического профиля. А учитывая тот факт, что главным моим педагогом в медицине является все-таки мой отец, то, естественно, специализация была у меня тоже предрешена, это врач-пульмонолог. И как потом показало время, эту специализация она мне не только нравится, но еще и полюбил как родную и могу себя называть не только Лысенко Антон Александрович, но еще и пульман, врач пульмонолог Захистил кандидатскую. Какая тема вашей кандидатской? Тема кандидатской диссертации это проблема на стыке двух дисциплин, это кардиологии и пульмонологии. Если говорить название это состояние эндотелия сосудов у больных с хроническим обструктивным заболеванием легких и артериальной гипертензии и состояние э, вазодилатирующей функции эндотелии на фоне лечения. Ну, в тот момент это была, была модная, популярная проблема, вот, поэтому и она мне досталась, а, а, это как составляющая работы кафедры нашей. Вот. И как працювала все эти работы? Тяжко, ну, безусловно, учитывая наше время, что финансирование научной, научных работ на уровне государства у нас сейчас оставляет желать лучшего, то естественно много приходилось брать на свои плечи. Работа эта довольно рутинная и требует в первую очередь это упорства, настойчивости. Кавалерійським наскоком тут щось рішити сложного, тому що потребували время, года. гада. Результатом стала успішна підготовка і защита дісертації. Ще від це наговорив. Лікар повинен володіти поглядом сокола руками дівчини, мудрістю, змії і серцем лева. А ще лікарі, перш за все люди. Вони мають знайти місточок до свого пацієнта, що зветься довірою. А для цього треба любити людей. З цього і починається справжній лікар. Врачі це в першу чергу. кожного свій характер. То звісно, у кожного свій характер і всіх під поданому грібенку чесати дуже тяжело, тому я вважаю, що врач це в першу чергу чоловік. профессионал, сочувствующий своим пациентам. И деятельность его должна быть построена так, что врач, настоящий врач, должен всегда думать о том, чтобы своему пациенту не навредить. По той причине, что, к сожалению, несмотря на развитие сегодняшней медицины, далеко не всегда можно вылечить человека, спасти его. Поэтому хотя бы не навредить. До каждой шукайте свой подход. Как Вы и должны быть психологом. Психологом, безусловно. Ну, здесь принцип такой. Слово лечит, оно может искалечить. Поэтому перед тем, как что-то говорить, надо хорошо думать. А приходять, то, звісно, з опотом. Найкращий лікар природа, хоча б тому, що вона виліковує чимало хвороб. Медики лікують своїх пацієнтів, а їх лікує ліс, степ, річка, наша природа, від якої вони беруть силу, мудрість, любов. Як ви відпочиваєте, може, разом з родиною любите подорожувати чи вдома тут. Да, пожалуй, путешествовать не то, чтобы не любим, но не путешествуем. Вот. А основной вид отдыха у нас есть хороший дом в селе. Вот, ездим на природу и там отдыхаем. Это основной. Там речка, есть и речка, есть и в общем те радости, которые не характерны для города, там все есть. А есть у вас хобби захоплены? Есть. Обычная человеческая рыбалка ⁇ охота. Но охотимся мы не для того, чтобы добыть, а для того, чтобы отдохнуть. В основном убиваем ноги. Ліки є в самій природі. Вона допомагає знайти гармонію в душі. Але ніхто з нас не застрахований від хвороб. Та часом так буває, коли люди, не порадившись із лікарем, займаються самолікуванням, знаходячи сумнівну рекламу ліків, а потім розплачуються здоров'ям через цю необачність. В нашій країні проблема, що без безрецептурного відпуска медикаментів. А в будущем, конечно, по рецепту надо реализовывать препараты, лекарства. А на сегодняшний день пожелание только одно. У каждого должен быть свой семейный врач, который должен вести проблемы каждого человека. Ну, собственно говоря, это перспектива нашей медицины на сегодняшнем этапе развития. И этот врач, как профессионал, подскажет, на, на что нужно обратить внимание, и если надо, и выпишет рецепт и подскажет, где покупать лекарства, чтобы это были качественные продукты, и пошли на пользу человеку. Удина сама, но а я смогу выбирать себе такого лекаря, вот зараз в ситуации? Ну, на сегодняшний день у нас еще полностью реформа не проведена медицинская, поэтому, учитывая закрепленность населения за участками, или наоборот, в поликлиниках врачи закреплены за участками проживания людей, обслуживают соответствующие участки в поликлинике, то, собственно говоря, вот этот врач. Ну, ежели у человека возникло желание обслуживаться в другой поликлинике или у другого врача, то на сегодняшний день тоже это все реально. Человек пишет просто заявление на то, чтобы его взяли на учет в другой поликлинике и обслуживается, наблюдается у другого врача. Чи встречали вы таких лекарей, которые калечат людей? Нет, пожалуй, таких я не встречал. У любого врача есть свой определенный негативный опыт, когда ему хотелось бы, чтобы человеку помочь, вылечить. Но чтобы специально калечил или травмировал, таких я не знаю. Не специально, просто не профессионал. Не профессионала тоже не знаю. В крайнем случае в нашей больнице таких нет. Слід зазначити, що перша Черкаська міська лікарня, найстаріший лікувальний заклад в області, була відкрита наприкінці 1805 року. Як повітова, вона має свою славну історію. Чимало поколінь лікарів тут, в цих стінах зростали як прекрасні фахівці. Основними завданнями лікарні були надання медичної допомоги військовим, допомога з інфекційними хворобами. У 1832 році було розпочато будівництво лікарні на 30 ліжок. Тепер це сучасний медичний заклад, в якому обслуговуються пацієнти на найвищому рівні. Тут використовується найсучасніша апаратура. застосовано новейшие технологии. Пульмонологичное отделение, в котором мы находимся, тоже имеет свою историю и прекрасную школу. Я в этом отделении даже с молодых ногтей, как говорится, вот. И я его воспринимаю как родной дом. Что еще могу сказать о нашем отделении? Это отделение с большой историей. Здесь работали врачи люди с большой буквы, и как врачи, и как люди. Вот. И, собственно говоря, когда я думаю о себе как о пульмонологе, я понимаю, что я врач-пульмонолог со школой пульмонологической именно первой городской больницы. Это я обучался и в Академии Днепропетровской, когда готовился к диссертации, и заканчивал институт в свое время, видел разные подходы к решению разных врачебных проблем. Так вот, в пульмонологии черкасской есть свой стиль, который отличает, позволяет говорить о лице пульмонологии, которая имеет популярность и среди населения черкас. Вы с детства спостерегали, как работает Александр Антонович. Что вы от него поняли? В первую очередь, что отец, это в первую очередь врач абсолютно не безразличный к своим пациентам и человеческим проблемам. И часто иногда даже не только к медицинским. Врач, особенно ну, в наше время, наверное, везде, врачи народ занятый, нагрузка большая, и она становится за дня в день все больше. Но Александр Антонович никогда не забывал, что человек – это не только организм со своими анатомическими и физиологическими особенностями, а это еще человек, который живет в социуме, который терпит ежедневную борьбу с самим собой, с вопросами процветания, выживания и просто существования. Вот. И когда опрашивает больного и решает вопросы его лечебной тактики, всегда учитывает его психологическое состояние, семейные проблемы, и те бытовые вопросы, которые человек вынужден решать и которые иногда и доводят пациента до больницы. Даже время, которое больница существует, она уже может приобретать те характеристики, которые будут отличать его от лечебных учреждений более молодых. Поэтому, конечно, наша первая больница – это лечебное учреждение, которое достойно представляет медицину в городе Черкасы. Это учреждение достойно продолжать жить, продолжать развиваться. И, конечно, своей больнице я желаю только всего самого хорошего. Працюється добре, все влаштовує нас, ну, хорошо у нас колектив у нас дружній. Кажуть, якщо хворому навіть після розмови з лікарем стало легше, то це справжній лікар. Цього дня ми спілкувалися із людьми, які перебувають на лікуванні у пульмонологічному відділенні. Приємно вражало те, що вони довіряли своєму лікарю, адже знали, що це професіонал, в якого чуйна душа. Це йде на поправку. так? Так, Совершенно правильно. Благодаря нашим доктору. Я не могла ні дихати, ні сидіти, ні лежати, ні ходити. Мені не давало. І Я тільки зайшла сюди. Мене поставили який якісь родом. І я вже літ спала чотири часа лежа. Я вже, Я вже відчуваю, що мені ці люди допомогли. Це люди з теплою душою. Це колектив дуже гарні. І медсестри, і сам Олександр Антонович, і так само ж Антон Олександрович. І медсестри дуже гарно стали це домові. І дай Бог їм здоров'я, щоб вони були здорові і допомагали людям, які просять допомогти. Про лікарі від Бога, Олександр і Антона Лисенків з вдячністю написав вірша Володимир Городинець. Хвороба, ніби грім з небес, з'явилася невчасно. Тут і депресія, і стрес, і що робить неясно? Вже кашель б'є, немов батіг, і втриматися марно знову під капельницю ліг до Лисінків в лікарню. І потяглися день за днем рентгени, процедури. Вже в грудях не пече вогнем, нема температури, і задають прекрасний тон, ідучи завжди на поміч. І Олександрович Антон, і Олександр Антонович скінчилися лікарні дні, і знову перемога. В них руки, ніби чарівні. Це лікарі від Бога. У Олександра Антоновича є свої крилаті фрази. их многие знают. И железо, бетон, и на орбиту, и так далее. Своих крылатых фраз я, пожалуй, не имхею, а позволяю себе иногда, когда это уместно, использовать фразы своего отца. Это значит, лечение закончилось, пора выписываться, причем выписываться с выздоровлением. Зізналися, що на собі відчули те, що крилаті вислови і справді мають магічну силу. У народі говорять, як скаже, так зав'яже залізобетон. Так говорить Олександр Антонович Лисенко після прослухування. У кожній родзинці і гумор, і оптимізм, бо як же без них? А ось іще перед рентгеном потрібно знімати капелюх, а не голову. І вже помічено ці слова стають оберегами на орбіту. Означає пацієнт, видужав. Кожна людина народжується для якоїсь справи. Ці люди в білих халатах мають свою нелегку, але прекрасну місію.